Сейчас будут вопросы про это произведение. Кто автор? Автор Владимир Мещеряков, крымский художник. Интерпретатор природных, я бы сказал, остатков из деревьев, которые таких оригинальных, очень необычных, фактурных. То, что он видит, то и изображает. Вот это он увидел в этом птицу. Плюс на дорогах Крыма где-то нашел древнюю подкову. Вот вам птица счастья или птица удачи. Талисман и оберег.